как бы то ни было, то чаще всего у детей причиной тому является увеличенная аденоидная вегетация, да, то есть в народе аденоиды. Когда они разрастаются до большого размера, соответственно, они начинают перекрывать носоглотку практически полностью, и дети через нос практически не дышат, и, естественно, мы слышим вот этот храп, характерную гнусавость голоса, ну и все вытекающие из этого проблемы. Частые респираторные вирусные инфекции с осложнениями там, и так далее. Естественно, к кому бежать, да к лору. В общем, тут, наверное, очевидно все, и без моих советов. И, естественно, лор-врачи уже сейчас более современным образом могут сделать эндоскопию. Если попроще, то можно сделать рентген в определенных проекциях для диагностики. КТ тоже незаменимо, в общем, в данной ситуации. Посмотреть размер этих аденоидов и решить вопрос, что с ними делать.